Вот смотрите, по поводу укладки, да, плитки на гипсовое основание. Как это делаю я? Не нужно повторять, там, я не изучаю, не учу. Я показываю. Хорошо грунтуем гипс, да? Можно 2 раза прогрунтовать. Потом шпателем делаю контактный слой, то есть шпаклюю стену клеем, да? И сразу же в этот момент наношу клей на плитку и монтирую плиту. Все, вы зубами не оторвете. А если будет гидроизоляция, и не дай бог вас намочат сверху, да, то плитка от вашей гидроизоляции отскакивает как от стекла. Я уже видео снимал, показывал, поэтому я делаю только так. Но штукатурка должна быть крепкая. Понимаете? То есть она не должна бухтеть, там, шататься и так далее. Быть добру.